То есть укладывается дерном. Да. И присыпается землей, чтобы не горело. А если даже и начнет, то гореть будет не быстро, а тлеть. Ну, для того, чтобы тяга была лучше, соответственно, должно быть герметично. Так понимаю, да? Относительно. То есть видно, как разгорелся костер, видно, что буквально самое начало. Огонь направлен вот в данном случае справа налево, как раз за счет вот этого вот поддува, за счет этой вентиляции видно, что воздух поступает, его раздувает. Костер сделан по типу звездный. Почему звездный? Дрова выложены одним концом, они соединяются, другим расположены по периметру костра. Таким образом, прогорая в середине, дрова постепенно смещаются к центру и прогорают целиком. Это очень удобно, чтобы постоянно не следить за костром. И кроме того, данный вариант костра удобный для приготовления пищи, для обогрева. Сравнительно продолжительный период времени.